Спою для нашего дорогого Александра Травина, потому что мы скоро будем эту вещь записывать с ним. Вы сможете услышать в сопровождении ансамбля. А сейчас пока я просто, чтобы его затравить, я не уверен, помню ли этот текст, но вопрос помните. Жил на свете одинокий гитарист. По ночам он все с гитарой говорил. Не любил он модных танцев, шейк и твист. Танец манкист он тоже не любил. Он любил такие песни, что мурашки по спине. Это песни о любви и о весне. Не помню, как бля. И о весне. Па-на-ла-ла. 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 Па-ба-бам, па-ба-бам. Па-ба-бам, па-ба-бам. Па-ба-бам, па-ба-бам. Часто снилась ему девушка одна. Но встречал он ее только лишь во сне. Словно чашу с медом пил ее до дна. На утром просыпался, как на сне. Забыл песню. Когда-нибудь мы ее споем целиком. Значит, и сюжет такой. Девушка ему снилась. А он хотел с ней встретиться наяву, не получалось. И вот тогда она ему говорит: напиши-ка, братец, песню обо мне. И вот он написал эту песню, песня имела большой успех. И утром девушка ему говорит: твои песни имеют успех, ты получил славу, так вот я слава. Слава – это я. Мы с тобой встретились. Вот этот сюжет такой песни. Так что вот, господа, приходится рассказывать, потому что не помню точно сюжет. Ну что, спасибо за внимание.